привет! Сегодня я вам хочу рассказать немецкую сказку, которая называется «Глупый крестьянин и умная птица». Старый глуповатый крестьянин поймал в селки удивительно красивую птицу и с изумлением услышал, что она заговорила с ним человеческим голосом и попросила отпустить ее на волю. «Ах, — сказал крестьянин Иоганн, — раз ты умеешь так хорошо говорить, ты должна также понимать, что мне тебе будет гораздо лучше, чем на свободе в лесу. Тебя посадят в красивую просторную клетку, будут вдоволь кормить и поить чистой ключевой водой. Не печалься же и не бейся больше». «Ах, — ответила птица, — ведь я рождена, чтобы жить на свободе, в поле, в лесу, и никогда не буду чувствовать себя хорошо в клетке». «Ну, погоди, попробуй, — сказал Иоганн». Но бедная птица продолжала проситься на свободу. «Неужели у тебя нет никакой жалости?» — воскликнула она наконец. «Я недостаточно богат, чтобы быть жалостливым», — со смехом сказал крестьянин. «Деньги для меня важнее всего, а я надеюсь получить за тебя несколько червонцев, ведь ты очень-очень красивая птица. Если так, я охотно заплачу тебе за мою свободу». «Ого! А какой монеты будешь ты платить?» «Понятно, у меня нет с собой кошелька, но я могу дать тебе 3 совета, которые стоят многих червонцев». «Какие же это советы?» — спросил он. «Пусти меня, тогда я скажу», — проговорила птица. «Я не могу тебе доверять. Ты слишком хитер». Иоганн не знал, что ему и думать. Но так как птица продолжала уверять, что 3 ее совета замечательной цены, он наконец ее выпустил. Она весело взмахнула крыльями, поднялась на самую высокую ветку старого дерева и в восторге весело закричала: «Ну скорее, я жду советов, которые ты обещала дать мне!» С нетерпением закричал крестьянин. Сейчас, — сказала птица, глядя на него с высокой ветки. «Вот совет первый. Не верь всему, что тебе говорят». «Это я знал и раньше», — проворчал Иоганн. «Так смотри, не забывай об этом впредь». «Теперь второй. Не слишком досадуй, когда теряешь что-нибудь», — произнесла птица, поглаживая клювом перья. «И все? Надеюсь, последний совет будет получше этой старой, никому не нужной болтовни», — закричал рассерженный Иоганн. «Конечно, конечно. Последнее вот что. Держи крепко то, что у тебя есть. Когда я в следующий раз тебя поймаю, я тебе голову сверну», — закричал Иоганн, не помня себя от злобы. «Но для этого тебе нужно меня поймать», — крикнула птица, распустила крылья, улетела в соседний лес и никогда больше не попадалась к сетям, селкам и ловушкам. Всем пока!